Как долго я грезила об этом дне. Я каждый миг его проживала снова и снова, продумав до самой мельчайшей детальки. Но даже я не ожидала того, каким прекрасным он будет на самом деле. Теперь же, когда пробил час, наконец-то могу сказать: я получил все, чего заслуживаю. Пред всеми вами я поклялась. То, что принадлежит ему, теперь мое. Итак, выпьем же. Дворяне и Нестрада, поднимите свои бокалы. Не за прекрасную невесту! А за королеву. За всемогущество! За господство над бесконечной ночью! За меня. Большое спасибо за просмотр и не забудь подписаться, чтобы не пропустить новые видео.